Я знаю, что все женщины прекрасны и красотой своею, и умом, еще весельем, если в доме праздник, и верностью, когда разлука в нем. Не их наряды или профиль римский, нас покоряет женская душа, и молодость ее, и материнство, и седина, когда пора пришла. Покуда жив, я им молиться буду, любовь иным восторгом предпочту. Господь явил нам женщину как чудо, доверив миру эту красоту, и повелел нам рядом жить достойно, по-рыцарски, и щедро, и светло, чтоб души наши миновали войны, и в сердце не закрадывалось зло. И мы, мужчины, кланяемся низко всем женщинам родной земли моей. Недаром на солдатских обелисках чеканит память лики матерей.